Всем привет! Сегодня я готовлю блюдо, которое влюбляет в себя с первой ложки. Настоящий польский огуречный суп. Он невероятно нежный, согревающий и по-настоящему домашний. Если вам надоел обычный рассольник, то этот рецепт станет для вас настоящим открытием. И сегодня я поделюсь всеми секретами его приготовления. Для начала нам понадобится наваристый мясной бульон. Я варю его из четверти курицы с одной луковицей и половинкой морковки. В процессе минут за 10 до готовности еще добавляю половинку корня петрушки. Какой бульон варить абсолютно не имеет значения, так что можете использовать любой, который вам нравится. Можно даже вообще без бульона. Тогда перед добавлением всех ингредиентов минут 20 нужно поварить мясо и в этот навар отправить все остальные продукты. Пока бульон доваривается, займемся овощами. Картофель нарезаю небольшим кубиком. В этом супе картофеля должно быть достаточно, чтобы суп был сытным. Отправляем его в кастрюлю. Теперь зажарка. Лук нарезаю кубиком, а морковь полукольцами. Обжариваю их на сливочном масле до мягкости. Иногда помешиваю. Именно масло придаст супу тот самый неповторимый сливочный аромат. А теперь главный ингредиент. Обратите внимание, я беру именно соленые огурцы, а не маринованные. В этом секрет аутентичного вкуса. Их нужно натереть на крупной терке. Плюс еще пару мелких огурчиков я нарезаю ножом, чтобы они чувствовались в супе. И отправляю их к натертым огурцам. И теперь важный нюанс. Натертые огурцы я всегда слегка припускаю на отдельной сковородке с небольшим количеством рассола, буквально 5-7 минут. Это сделает их мягкими и поможет супу лучше пропитаться их вкусом. Когда картофель почти готов, отливаю в отдельную посуду пару половников бульона. Он мне понадобится чуть позже. А сейчас отправляю в кастрюлю морковно-луковую зажарку и следом подготовленные огурцы. Даю супу покипеть минут 5, чтобы все вкусы подружились. Если вам кажется, что не хватает кислинки, сейчас самое время добавить немного огуречного рассола. А теперь фишка рецепта. Я буду заправлять суп сметаной, но делать это нужно правильно, чтобы она не свернулась. Как раз пригодится ранее отлитый бульон. Добавляю к нему несколько ложек жирной сметаны, тщательно перемешиваю и только после этого вливаю обратно в суп. Желательно это делать тонкой струйкой, а не так, как я. Посмотрите, какой благородный кремовый цвет получается. Добавляем соль по вкусу, но будьте осторожны, огурцы уже соленые, черный перец и много свежей зелени. Укроп, петрушка и соленые огурцы – это отличное сочетание. Поэтому зелени в этом супе много не бывает. Выключаем огонь, накрываем крышкой и даем супу настояться хотя бы 10-15 минут. Это очень важно. Все, готово. Посмотрите, какой густой и сытный суп у нас получился. Приятного аппетита!